Друзья, всем привет! Вы на канале Жизнь в селе. Сегодня хорошая погода. Вообще эти дни теплая погода, хорошая. И тает, но единственное, что ветер. Вчера был сильный ветер. Толстый кушать хочет. А сегодня и тепло, еще и тихо. Табун у нас еще не пригоняли. Хотя вчера таяло. Гололед у нас вообще. Во дворе гололед. Хочу посмотреть, что у него там. Сергей говорил, у него уже вымечка начинает. Облазят, наверное. Вот это прям вообще такая вся страшная. Еще, наверное, где-то чесалась. Как-то ездили в район, нашу дочь отвозили. Блин, забыли. Ой, лекарство купить от глистов. Альвет этот вот. Забыли вообще. Потом сыну давали деньги, он говорит, было закрыто. Так, чтобы вот, говорят, вроде числа 15 будут загонять. Так, чтобы они все пришли и пораздавать им всем. Вот видите, есть вымечка. Не знаю, видно вам или нет. Ну вот, которая звездочка шла, у нее тоже чуть-чуть видно. Обычно у них же вообще не видно там ничего. Чуть-чуть уже тоже, мне кажется, начинает. Одна Мэри наша. Да, стиральная доска. Красавица. Сейчас Сергей солому разложит. Дробленки киданем и наших девчонок выгоним. Солнце утром было. Мы думали мороз. А сколько? 0 всего. Ну, чуть-чуть поменьше, не тает еще. Думали мороз, потому что солнце было утром. А нет, если солнце выглянет, то все растает. И так, видите, вот уже все черное прям подтаивает. Шкрябаем. Снег сел. Ряженка уже хорошо налила, почти вымя. И ночка еще. Но она, наверное, первее будет ряженки. Остальные нет. Поздновато в этом году. У меня один год 27 марта отелилась уже последняя 10-я корова. А сейчас всего лишь вот 3. Если 2 телятся, будет всего 5. Остальные к апрелю. Дымку уже утром в сарае не подкармливаю. Пускай здесь ест. Потому что там и так 2 коровы. А вечером она уже свои пол-ведра получает. А то слишком много уходит. Если каждую корову потом оставлять, каждый по пол-ведра. Еще из чистого зерна. Машка осталась одна в клетке. Василий поехал к Андрею. Вернее, пошел. Короче, его потащили. У Андрея есть 2 свинки у сына. Вот. Он решил их случить. Надо было, конечно, пораньше. И вот. Не хотел он идти, конечно. Слава богу, что он небольшой. Поэтому они его, наверное, волоком доперли.
На улице тепло, можно было вообще настежь открыть двери. Ну, боимся, что куры повыбегают. А все равно еще март месяц. Если бы они заходили в сарай, можно было открыть. А так как они сейчас начнут по веткам везде садиться, а еще такая погода, что могут быть и бураны, и собак много на улице бродячих ходит. Наложили вот дымки, когда теленка буду выпускать, ее же запущу с улицы, вот она потом тут все съедает. Коровам наложили. Сейчас буду шкрябать. Хотя, когда утром телят выпускаю, шкрябаю, но уже куры хорошо ковыряются. Вон сидят на скирде. Один свой тосибоба и два чужих. Ну, свой-то ладно, я его кормлю и летом, и зимой. Он этот как-то отвязался зимой, порвал цепь. И так мы его оставили. Думаю, ладно, зима, пусть бегает, сторожит здесь. На соломе сидит, пусть сторожит. А он теперь не дается, даже близко не подходит, чтобы его поймать. Вот ошейник у него на шее, чтобы его поймать и привязать где-нибудь там, возле соломы, возле сарая. И вот эти еще прибились. Так это еще и сучка. Черная, не знаю, маленькая, которая прибегала. Она теперь вот осталась. Стасибоба бегает. А вот та, она еще и сучка, потому что недавно она гуляла. Я думаю, что за ней Стасибоба все бегает. А оказывается, он бегает, потому что она сучка. И потом еще здесь кобели бегали, целая куча их. Вот если она ощенится, вот это будут дела. Кого, интересно, летом она будет жрать? Скорее всего, курей. Летом, потому что сильно никто не режет, ни согом. Так, нет, нечего покушать. Рыжий тот ушел, больше нету его. Собаки рыжей. Тазы или как его там называют все. Сергей хотел его привязать, а я говорю, да, своих хватает. Еще всех привязывать. И этот ему тоже нравится. Медвежонок. Что еще собак разводить? Все, это им летом надо кастрюлю, блин, двухведерную ставить, парить. Собакам всем. Вообще жалуются у нас в деревне люди, что собак развелось. Кого-то даже укусило. Дети со школы идут, а собаки табуном носятся. Сейчас вроде бы как нельзя их стрелять. Но если вот люди разводят, мы хоть ладно мальчиков. А есть вот откуда вот эти вот берутся все собачки. Кто-то же их берет или выгоняет с дома, не кормят, они вынуждены уходить. А мне они тоже не нужны. Потому что пока летом все дела сделаешь, еще собакам спарить своим, еще и чужим надо. Свиней надо разводить, а мы собак будем разводить. Завтра, друзья, 8 марта. Хочу я поздравить. Речь не готовила, так скажу своими словами. Всех моих подписчиц. И не только подписчиц, вообще всех женщин, девушек, бабушек, девочек, всех с наступающим 8 марта. Желаю всем счастья, здоровья, семейного благополучия. Пусть мужчины вас уважают, носят вас на руках, балуют. Вот. Всего вам хорошего, дорогие женщины. Занесла я уже землю свою, которую с осени наготовила. Но у нас в магазине продается земля, чтобы помидорки посадить. Вообще-то я в конце февраля обычно сажу. Пока занесла, теперь пока на несколько дней постоит, земля отогреется, и посажу свои помидоры. Никогда не покупаю помидоры, которые у меня есть, семена беру. Мне нравятся они.
Вкусные, сладкие, хорошие помидоры. Другие сорта я никакие не покупаю, не экспериментирую. Сейчас Сергей вот уже навозил везде понемножку. Чуть-чуть осталось уже, и уже коровы будут на улице жить. Уже до конца марта, может быть, до начала апреля. Сергей жалуется, уже руки болят, кости болят. Все, друзья, всем до свидания. Всем спасибо, что смотрите, что комментируете. Всем удачи, здоровья. Всем пока. Друзья, я сегодня снимала видео, как у нас тихо, так безветренно. Даже начало подтаивать потом. Вот тебе и погодка. Одним словом, весна. Вообще, уже снега навалило. Сейчас за углем пойду. Ведро взяла. Во дворе как-то не очень видно. А вот за двором ходила в магазин, там вообще снег везде. И за шиворот, хотя в капюшоне была. Видите, вообще не видно. Это к Сергею приехал киевский табунчик от друг его. Уже 8 марта отмечает. Кому что, а у мужчин свое 8 марта. Такой, ой, как он называется, снегоход, он, наверное, его недавно купил.